Здравствуйте! С вами Демиденко Татьяна в прямом эфире новостей. И сегодня наша тема будет касаться Украины. Верховная Рада Украины приняла новый законопроект о создании списка рабов из России, которые будут выдаваться украинским семьям. Подробнее в сюжете. Здравствуйте! Студия! Сейчас я веду репортаж со Львова. Я хочу рассказать вам о том, как бандеровцы незаконно пересекают границу и насильно вывозят русских жителей из села в Украину. Хунта заставляет русских работать на них, то есть делают их рабами. Мне удалось найти двух рабов, которые согласились дать мне комментарий по поводу их удержания. Расскажите мне, что вам говорят делать? Ну, сегодня нас принудили перекопать 10 гектаров огорода, а наш хозяин приказал обрезать ему ноги и помыть пятки. О боже мой, ничего себе! А чем вы скормили сегодня в обед? Сейчас я вам расскажу. В общем, сегодня у нас был праздник. Нам давали кипяток с солью, а еще и хлеб потом к этому всему. Да, вот. А? вот видите, как живут русские в Украине. Студия. Во Львовской области проводилось обучение пожилых женщин для нападения на русскоязычных жителей города Львова. Те, кто пройдут обучение, войдут в жопу женскую организацию помощи украинцам. Группа людей из правого сектора посреди улицы сбила двух человек, у одного из которых телефонном звонке прозвучал гимн России.